Хотел поделиться опытом, как можно починить механизм открывания двери снаружи на Opel Vectra C, не снимая обшивку двери. Везде в интернете пишут, что нужно снимать обшивку, но зачастую проблема заключается в штоке, который почему-то выходит из пазов. Вот он, вот он. Но через заглушку можно этот шток подать назад, не снимая карты двери. Сейчас я это покажу. Берем любую предмет, чтобы не поцарапать автомобиль, и через отверстие заглушки подаем этот шток назад, садим его на место. Сейчас несколько неудобно это делать. Ну вот, он практически на месте. Немножко поправить, и будет все отлично. Всем спасибо.